Пророссийская партия «Грузинская мечта» снова выполняет кремлевскую методичку. Теперь через тендеры на ремонт проспекта Руставели, где уже месяц проходят мирные протесты. Они используют наши налоги, чтобы усложнить жизнь тем, кто борется за европейское будущее Саакартвела. Это не просто ремонт, это попытка заглушить голос народа. Мы, народ Саакартвела, должны видеть эти манипуляции и продолжать нашу борьбу. Только наше единство и настойчивость приведут нас к цели — свободе, демократии и европейскому будущему. Саакартвела, не сдавайтесь. Мы вместе, и мы победим.